Здравствуйте. Решил сегодня немножко погонять, да, поэксплуатировать вот эту вот граммофонную приставку радиозавода номер 3 и радиоприемник Родина 52. Значит, прослушать песню довоенной, на довоенной грампластинке Ногинского завода «Мой костер» в исполнении Вадима Козина. Она треснувшая, она была на канале уже у меня. Треснувшая, клееная, ну клееная, правда, не мной, но заклеенная вроде более-менее прилично. И, как говорится, чтобы ей не давать большую нагрузку на граммофоне с тяжелым звукоснимателем, как-то не хочется. Поэтому решил на вот этой вот граммофонной радиоприставке. Ночью нас никто не светит, мы простимся на мосту. На прощанье стать каймою, и на мне узлом стяни. Как концы ее с тобою мы садились в эти дни. Кто-то мне судьбу предскажет, кто-то завтра, милый мой, на груди моей развяжет узел тянутый тобой. Вспоминай, коли другая друга милого любя, будет песни петь, играя на коленях у тебя. Мой костер туманит цветы, исторгал на лету. Ночью нас никто не встретит. И простился на мосту, ночь пройдет и спас рано. Путь далеко, милый мой, я уйду с головой цыгана. За кибиткой котелой. Вот такая песня в исполнении Вадима Козина. Спасибо, до свидания.